Про дейки только говори, пожалуйста. Не дальше ушли. Что, пойдем дальше? Сейчас. Я кабана Батарейка села. Сейчас включу. Там лагерь, по-моему, как раз есть. Погнали. Да. Ну это может и пистолет быть, блядь. Че, может, такими темпами до Бородкова дойдем? Ну там радийка есть. Не, я так далеко пока не пойду. Я тут останусь на экране. Блять, ну вот как это не вовремя? Все в казик. Сзади. Сзади! Блять, тут радейка, да, ебашь? Сзади. Радейка, да, назад. Я порежу, не против. Режь. Я пошел назад в пизду. И так недавно, блядь, как выброс. Ладно, погнали назад. Чё с автоматики ты начал хуярить? Еще! Кабануши. Где-то еще, подожди. Блять, это нахуй лось Отходим. ебаный. Отходим, блядь. Ты Это- секач, походу. Сюда можно. Сюда, пацаны. Пацаны, сюда можно. Наверх. Там кабаны. Там штук, блять, 10 нахуй. Кабанов. Ну зато порежем, слушай, ёб. Какой порежем нахуй? Бля, ну как хай. вы за... Ебать там кабанов. Вот отсюда, Подходи отсюда, вплотную, отсюда. прям на капот. Вот туда в капот. О, да, тут. Вот. Прикрыл? Ну все, красавчики. Охуеть. Ебать. Охуеть. Я столько никогда не видел, бля. Бля, парни, у меня ножа, правда, нету. Не дадите? Режем. Я А мы вот поделимся. Я поделюсь с собой, если что. На, иди здесь, собирай, короче, У меня ножа нету. за меня. Да не, за меня собирай. Я буду резать. Ну давай. Один тебе, один мне, короче. А я думаю, это лосик. Я тоже думал, я их встречал один раз. Точнее, два. Один раз маленького одного, но это хуйня была. Один раз мы ходили на охоту. Не знаю, ты был там с этим, с гномом. Это был пиздец. Гном сам с тяжелым оттуда вернулся. У нас человек 10 было, и то похуй. Он по нам бегал, как, блядь, этот, блядь. Ну да.
такая секунда. Пацаны, если что, Сзади, сзади, сзади! Собаки. Да что это такое-то? Это пси, блядь. Забегай сюда, забегай, забегай. ох, нихуя. Где она нахуй? Где она, где она? Все, ты ее убил. А, вон дохла лежит. Дайте Ну, малоимущему жизнь такая голову, пожалуйста. Ну что, не зря пошли, смотри, какие стайки. Опасно, конечно, но мы, видишь, как работаем Блять, хорошо. откуда нахуй, ёпта? За- Откуда, сука, здесь нахуй Ну, живы? блядь, видишь, непростые выстрелы были. Ой, блядь, а тут это тайник с чипсами. Кому кто есть будет? Не голодный, кстати. Будешь? С бекончиком. У Да меня как вы есть. сюда залезаете? У тебя, что, ты загружен сильно? Вот, смотри, смотри. Да, не прыгать могу. Ну, А, тут я надо, загружен может быть, сильно. немного. Ну я тоже. Да вон я отсюда даже залез. Сейчас, подожди. Рюкзак я сейчас положу. О, Я, блядь, дуру от страха, я никогда не залезал-то на этот грузовик, блядь. От страха с дуру сразу залез, блядь. Когда вы в сторону убежали, а я один остался. так надо колесами закинуться. Здесь радейки нету. Я нахапал. Ну тут нету, тут у меня вот уже нормально. Это там мы хапанули, О, наверное. залез. Нет, тут. Чё, погнали на нейтралов? Погнали на нейтралов? Чего? Да. А вон там что-то Я не лежит, думаю, нет? не хватит смотрите. этого, чтобы газик какой-нибудь. Это что там такое? А, это пень просто, да? Куда он? Все, пошли на нейтралов, пошли пошли на нейтралов. Погнали. Бля, нихуя тут скоро, бля, конечно. Я вот недавно увидел стаю, 12 кабанов на меня на одного, прикинь, около Дерибаса, блядь. Я вот охуел тогда, но сейчас тоже так много было. Это сегодня? Сегодня? Это было позавчера, наверное. Под базой нейтралов тоже такая же хуйня происходила. 12, блядь, сразу. Это, ладно, если там где-то на Блядь, севере. Зона выдает, да, какой-то, блядь. Ну, блядь, хорошо, когда Пушки, залезть пушки, есть берите. куда. Как бы 12 кабанов тоже 12 копыт. Ну тут пусто нахуй.
что, спать что ли пойти? Тоже пока там тепло еще, блядь. Нейтралы, я так понял, не придут, наверное. Ну можно Сидорычу сдать, как говорится. Ой, Да нахуй. Хабар. еще ж тут. Это вообще, блядь. Ну, блядь, слушай, нейтралы не хуй дороже берут. Давай я у тебя, блядь, а как я у тебя возьму, если это... Если у меня бабки на счету. У тебя много? Да не особо. Я же чисто резал, там парочку себе взял. Могу поменять на таблетки. Да, это в добротахе. Да не, забей, что ты. Ну а что, они 2 рубля стоят? У Сидора. Какие? Чё 2 рубля стоят? 1000 с чем-то они стоят, радики или нет? Блядь, что ты. Да забей, что ты, забей, что ты, нормально Ладно, всё. просто Сидору продавать Ничего нельзя не- не уважать, блядь. Когда он Ну, тут нейтрал понятно, рядом. Хотя я тоже туда бегаю, кабанов. Ну, когда рядом, хули, блядь. Вот когда я 12 убил, что бы Сидору и не сдать, тоже 12 Кстати, кусков. не забывай нахуй выключать. Я вижу, Да ты я забыл. постоянно нахуй забываю, постоянно. Нет, тоже. Главное, мужики, не забывать включать, вот это точно, блядь. Мгм. Ну да, и это бывает, забываю. Так а что примерно по этой... А, это не у тебя? Да. Вот я думал, Сайгал кого-то взял. Не, у меня обидно. Блядь, Не, зна- у меня это... У меня хуета. Блядь, знаете, как обидно сегодня это, блядь. Выхожу со складов, что ли, блядь. У меня и медведь, у меня и... Короче, это... Как там дробовик автоматически называется? Фрэнсис какой-то или что-то такое, блядь. Пойдем в хату-то там, блядь, потеплее. А, там нихуя нету, да? А есть топор у кого-нибудь? Ну там греет еще, наверное. Греет, греет, кстати, греет. А. И, О, короче, да. все, блядь, дальше не помню ничего. У меня есть КС-ка, у меня и Мосинка, и, блядь, весь одетый, разодетый, и пиздец, на деребасе, нахуй. Кто-то дотащил, блядь, добрый хотя бы. Но без шмоток. Ну, хуёво, да. Хуёвое дело. Поэтому тут лучше не цепляться за это, блядь, за материальное похеру, блядь. Костерчик пожечь, блядь, поболтать. Я понял, что гнаться за бабками тут не стоит. Ну да, такое себе удовольствие на самом Потом только сильнее расстраиваться, блядь. деле. Надо сам можешь в просак попасть такой, блядь, что... А все же, блядь, из-за одного кровососа там жизнь, блядь, там свою губить, там, знаешь, блядь, ну, как говорится, ранение, там, блядь, все дела. Да. Оно этого не стоит, мне кажется. Да из артефакт чаще полезешь куда-нибудь, блядь, и пиздец. Так, если по пути попадется кто-нибудь. Не, ну артефакты. Ты, кстати, Хорошая вещь. это, с Ксюхой что-то так близко к АПП бегаешь. Смотри аккуратнее, блядь. Вояки такие или нет? Да я уже ему сказал, блядь, что... Ты, типа, она же, ну, поаккуратнее с- коротенькая, ее можно и в рюкзак убирать. Я с вояком 2 раза встречался, бля, больше желания нету, что-то они сами отбили его. блядь. Я сам вот здесь бегаю с палкой, видишь? За Брат, спиной, хотя, вот блядь, честно, не знаю. хотя во. Да, блядь, вот это я понимаю. Вот честно, блядь, братки адекватнее, чем вояки. Я вот так не думал, блядь, но вот сюда пришел. Да, братки охуенные, бля, ребята. Вообще, конечно, блядь. Согласен полностью. Какого хотят они отношения, если они, блядь, братки, сука, работу подкидывают, а эти зеленые, блядь, ну, отнимают. Я не знаю, у меня дробовик отняли вот такой вот при последней встрече. Ну, как это можно вообще? Как это что, адекватная хуйня или нет? Ну это, блядь. Я хуй знаю, И медицину как всю их забрали. назвать? То есть, блядь, вы, ребят, нахуй, вы же за что-то там нелегальное, да?
А просто оставили меня, ну, типа, помирай, бля, да, тут, ну, без медицины. Охереть вообще. Да, молодцы. бля, уебаны они, ёптать. Скажу тебе одно. И еще они меня ждут к Я себе раз, на, я на тебе- разговор. Да пошли вы нахер, блядь. Ну да. Я раз, короче, им тоже попался, ну тут пока зеленый бегал, блядь. Меня приняли, короче. А я тут с одним сталкерком тут буквально недалеко до болот, короче, пробежался. И первый раз кровососа, короче, сам убил, понял. И думал, трофей типа оставлю. Значит, тот спиздили, прикинь, короче, блядь, связали, короче, блядь, там руки за спину, блядь, обыскали, блядь. Короче, все оставили, вот, кроме головы, блядь. Ну, Голову эту спиздили, тему, видишь, короче. они вообще даже не разговаривая забирают. Хотя вот в том моменте, когда они забрали медицину у меня всю и дробовик, у меня были две части мутанта, они их оставили, блядь. Потому что, видимо, дешевые, блядь, и на территории долго это было. Да, да, да. Короче, охеревшие вообще. Медицину Я вот всю тоже, попиздили. я вот тоже, блядь, заметил, либо их не докармливают, блядь, либо, блядь, они, я не знаю, там, блядь, слишком часто пизды получают, блядь, чтобы это, да, ну ты понял. Ну, наверное, скорее всего. Братки мутятся, блядь, дела делают, блядь. Да, Как бы братки сталкера вообще и мы огонь, сами вообще, носят, и как бы и нормально все, что там, пятерик немного, в принципе. Там на Так свалке, они блядь, сами, побегаешь, блядь. сами, смотрю, бегают, блядь, там по свалке, как сайгаки туда-сюда, нахуй, с этим, блядь, ты понял, с приборчиком. А эти, блядь, не знают, как нахуй замутить, блядь. Лучше бы договаривались, блядь, с нормальными людьми были, им бы сталкера сами помогали бы. Нет, они себя поставили, блядь, в позу долбоеба, блядь. Ну, есть такое, да. Не, я так как бы стараюсь все равно нейтрально, но с вояками я, блядь, все не хочу дружить, нахуй, в пизду. Вот, ну, как бы долг еще, ладно, можно пообщаться. То есть они там, конечно, труд тоже с ними, блядь, но... Я так сильно и не насудил не- еще, чтобы бояться. Не, нахуй этих, короче, ну, ты понял. Ну, мусорские, понятно. Красноперых. Да на самом деле, блядь, мне кажется, вот этот вот круг, вот, блядь, нейтралы, короче, блядь, деревня, да, вояки, они как-то мутят, короче, между собой. Ты понял, у меня была такая ситуация, короче. Я, короче, это, на деревне, ну, только-только, короче, перелез через забор на деревне, короче, блядь, тут что-то хуё-моё туда-сюда, ко мне подходит, короче, вот чувак из нейтралов, как говорится. Он говорит, бля, есть работенка? Я говорю, не вопрос. Чё надо, короче. Ну, типа, ящик донести. Бля, тяжелый, сука, короче. Ну, типа, вот до сюда, короче, с деревни до сюда, короче, типа, ящик надо донести. Я говорю, давай, не вопрос, чё. Хуяк все, схватил ящик, блядь, там кое-как, короче, бля, спину сорвал, кое-как донес, короче, блядь. И только понял, только за забор, короче, побежал, думаю, обратно в деревню, блядь. Меня хуяк вояки принимают, блядь. Вот как, блядь. И много раз такая хуйня была. Ну как, не много, 2 раза всего лишь меня вот они ловили. 3. Ну, видишь, на то они Вот нейтралы, как вот? блядь, хули. Ну, разрешено им тут Вот. близко сидеть. Они, блядь, от них можно все, что угодно ждать. То есть они между вот, всеми, я блядь, и они смотрю, такие. они тоже Не такие, хочется знаешь, слова мутные, говорить такое, мутные, да. ребят. Вот Мутные, на прогибаются самом они деле, ребят. подо всех, я думаю, то есть. Да. Да. Вот Лишнего я им тоже говорить заметил. не стоит. Вот им, блядь, сдаешь мутантов и нормально, больше ничего не надо, в принципе. Слушай, он Ну, мне... благо вот это. Гном-то Хан, нормальный короче, чел. меня спас, блядь, от мусоров, блядь, потом. Ну, пришел, типа, за мной, короче. Ну, знаешь Хана? Нет, я не застал, но слышал, пожалуйста. А чё, он все уже? Ну вот сколько я Я тут, он давно не его не- появлялся вроде как, да. Я неделю все. Да. Чуть Сука, больше. опять забухал, наверное, блядь. Наверное. Алкаш, ёпта. Многие этим балуются. Нет, вот Понял, насчет понял. гнома ничего сказать не могу. Вот он мне, прикинь, подогнал просто так детектор, блядь. Буквально на днях. Послушайте. Это... А чё так много самогон так дорого стоит? Самогон. Ну, откуда его тут много-то, блядь?
Блять, ну слушай, вот ты вот сам прикинь, вот в зоне, где сахар достать, блядь. Это надо где-то сахар намутить, короче, где-то, блядь, что-то из чего-то его там приготовить, забодяжить, короче, блядь, выгнать как. Блять, я Ну, недавно сгущенку такая хуйня, на нашел. самом деле. Это что-то, блять. Непередаваемое ощущение, короче. Ну да, слушай. Со сладеньким тут проблемы. Чуть ли не наркотик, блядь. Тут еще с бабами проблема, чё я О, вам это скажу. вообще, блядь. Ну, кстати, Почему с нет? одной я пересекался, блядь. Так, не плотно. Да. Да я ее тоже видел, короче, тоже пересекался где-то там на сотке, короче. Ну такая себе, блядь, что-то ее вроде кличут болотная, блядь, болотная, блядь. Да-да-да, Тварь. наверное, Как- она и есть. Ну как-то, как-то типа того, короче. Ну такая себе баба, короче. Ну я к ней подошел, что говорю, смотрю, бля, пиздато выглядишь, все дела, короче, думаю, яйца подкатить, ну, сам понимаешь, надо это, Ага. как бы. Ну, блядь, такое дело. Расчехлять уже. Как и со сладким тут, блядь. Ну, я-то недавно, вот пока, блядь, пока тут, фу, бля, нету такого, так что прям пиздец. Ну, блядь, предвижу это, наверное, все-таки. Рано или поздно это хули. Вот такие дела, короче. А ты, говоришь, неделю, да, занял? Ну, где-то, да, там, дней 10, может. 9-10. Недавно совсем. Ну, уже, блядь, уже, видишь, блядь. С тяжелым успел, блядь, чуть-чуть очутиться, блядь. Да и занесло меня за сотку, бля. Я кому скажу, так мне люди говорят, ты ёбнулся, что ли, блядь. Сиди в деревне, Ну, на блядь, севере первую охуенно. неделю. Ну там, ты понимаешь, Да. там бабки, блядь, Слушай, вот вообще. я тебе скажу, я вот только пришел, короче, и на третий день я уже взъебал к этому, блядь, скажи, я скажу. К свободе, короче. Я уже у них тусил, блядь. Ну, чувак тут был, короче, я вот до сюда добежал сам как-то, блядь, я не знаю, как я добежал, блядь, но добежал. Ну, и тоже ни хера не знаю, блядь, страшно, пиздец. Каждого шороха там, блядь, щемался, короче. Сюда прибежал, и чувак тут, короче, встретил чувака, типа, там, блядь, пиздец, уже живет тут здесь пару лет, короче, в зоне, понял? Вот, мы с ним тут познакомились, туда-сюда, хуё-моё, короче. И он говорит, блядь, типа, давай это двинем, короче, на север. Тебя с пиздатыми парнями познакомлю, короче. Я говорю, давай, не вопрос, чё. И вот погнали, короче, туда. На север. Ну, туда Повезло туда тебе. пришел, меня одели, вот прикинь, одели, пушки дали, короче, вообще, блядь, вот я ходил как этот, нахуй, я не знаю, как ферзь, блядь, в плаще в таком, в черном, короче, понял? Ну, Блядь, ты охуенно, прям меня в маске, описываешь сейчас, не напоминай нам. в маске с черепом. И, кстати, понял, меня зовут короче, Ферзь, блядь. Понял, Ты понял. как в воду, блядь, смотришь. Все, не напоминай, блядь. Я вот сегодня был такой черный с ног до головы, блядь, в шлеме, блядь, и с медведем на перевес в пизду. Теперь, блядь, Куда где-то все опять. потерялось-то? А Ну, ничего страшного. Я бы знал, блядь, видишь, одному надо меньше ползать, блядь, я там свобода ползал, Главное, что жив остался. Вот это самое главное, мне да, кажется. то есть, блядь, вот если бы сегодня мне вот только что ночью в затылок прилетел с СВД, вот это было бы хуже, конечно. Похуй, так можно все потерять, поебать. Тут, блядь, Ну, денег да. заработать можно быстро, в принципе. Аккуратненько, если. Ну, еще главное, человеком оставаться. Ну да, хуйню не творить особо, а то, блядь, тоже долго не проживешь. Да даже не хуйню творить, а, например, там, бля, есть там лишняя монета, блядь, какую-нибудь сталкерочку, Да, блядь, конечно. подбежал, там что-нибудь помог, туда-сюда, блядь, как бы. Знаешь, это же, как говорится, Всевышний все видит. Слушай, я только Кто что чем ночью, живет. вон, новичок с нами попёрся на фабрику. Я ему в аптечку дал. Он сейчас вспомнил вот это тут. У него он сам, блин, ну как бомжик, блядь. И мне сует в ответ аптечку. Представляешь, люди какие благодарные. Поэтому это все, конечно, запоминается, вот. блядь. Вот-вот. Я о чем и говорю.
Бля, ну интересно, да, вот сейчас вот хуйня произошла, блядь, типа пил, короче, блядь, Вообще кто-то я не стрелял, помню, а что никого такое. нету. И А никого нету. никого не было, да? Вот ты заметил, блядь? Это еще ладно, вот Это что просто за так. дела? У нас Конечно. недавно с чуваками втроем была такая хрень, что у нас, блядь, один на сутки потерял дар речи, блядь. Мы его к ученому водили. Пиздец, он его там отпаивал, блядь, самогоном. Короче, просто Да прикинь, ладно. видим ракетницу, блядь. Ну это пиздец. Вообще, я не знаю. Даже вспоминать не хочется. Короче, видим ракетницу на Агропроме, блядь. Думаем, ну чё, кому-то помощь нужна. Наверное, блядь, новичка какого-то, кто запер, блядь. Не выстрелов, ничего, просто ракетница. Раз за разом, блядь, у кого-то нахуй. Прибегаем, нихуя нету. Хуяк опять выстрел, блядь, с крыши. Залетаем туда, блядь. И ты прикинь, там просто разбросаны куски человеческого мяса, блядь. Либо нахуй не человека, но какие-то останки, короче. И лежат шмотки такие неплохие, кстати, блядь. Рюкзак, блядь, на 100 литров, блядь. Ну, калаш, нахуй, все дела. Ну. И, короче, Ну, хуяк охуеть. какой-то звук, блядь, типа, нахуй, не знаю, молния, блядь. Я такого не слышал никогда. То есть есть просто, да, вот, ну, аномалия, да, электрическая вот эта. Ну, И я она тебя прям понял. в воздухе появляется, и их как будто много в одной точке. Я прям, блядь, охуел. Начинает падать, блядь, на землю. Короче, упало все, блядь, осталось там. Мы уже втроем, блядь, хорошо, что еще втроем были, блядь. Вот я с двумя такими поопытными парнями, блядь. Я-то вообще охуел. Хуяк куча зомбаков, бля, по голосу, по звуку, блядь. Мы на крыше такие думаем, ну они не полезут сюда. Смотрим, бля, они по лестнице бегут, как, я не знаю, в фильме, блядь, «Я легенда». Там, я хуй знает, это пиздец, мне прям плохо не стало. Мы слезаем по другой лестнице, залезаем на этот. Короче, переебашили этих зомбаков всех. Вроде нормально, успокоились, блядь. Тут, нахуй, детский плач, блядь. Вот ночью на Агропроме детский да плач ладно, услышать, блядь. это, блядь, это что-то непередаваемое. Мы не знаем, что Да, делать, это пиздец, блядь. мне кажется. То ли, блядь, ну, искать ребенка, блядь, то ли нахуй не искать его. Это, блядь, просто То ли волосы самому дыбом. реветь, да? Короче, с одним, Не, ну это у одного жестко, истерика случается. И, короче, ну, тут же, блядь, вой, блядь, этой, нахуй, как там их название сказали, сталкера знают, мутанты, блядь, я не знаю, химера, не химера какая-то, блядь. Они говорят, это пиздец, если ну она сейчас ладно. прибежит, блядь, нам пизда, она запрыгивает везде, блядь. Короче, сидим мы на плитах, блядь, Мгм. ну, на Агропроме, знаешь, плиты там, короче, сидим, Ну. и, блядь, полтергейс это оказывается, короче, чуваки тоже говорят, вот он бегает, блядь, опять куча зомбаков, они говорят, ну, я по всем шмалю, они говорят, да не стреляй ты по ним, блядь, короче. Что за по полтергейст? нему. Вот какой-то Что-то я хуй ни разу бегает, такого не блядь, видел. вот. А, по звуку это был полтергейст, а оказался этот, блядь, контролер, вот что, блядь. Он все звуки нам, прикинь, А. зоны хуярил, блядь, нас наебывал там. Мы, блядь, за ночь чуть ли не седые вернулись, но мы его ёбнули в итоге. Ушли вот с этим калашом, блядь, долго вернулись, и чувак у нас один вообще, блядь, ну как бы дар речи потерял, пиздец, блядь, вели его к ученым потом. Вот такая вот хуйня, вот так вот побежишь на вылет. Это нам еще повезло, что вот тут какая-то стайка, да, бля, а вот может такая тема случится. Мы, блядь, Ну, слушай, такую хуйню пережить, мне кажется, блядь, там... Мне кажется, каждый, блядь, останется без дара речи на пару дней, ну блядь. вот я не знаю, я зеркало не видел с тех пор, но мне кажется, я седой, блядь, стал. И, короче, ну опыт это прибавляет. Вот я неделю тут нахожусь, но мне кажется, это, блядь, за такую вот ситуацию, это, блядь, как полгода я уже тут находился, блядь. Я вообще в шоке был, блядь. Не знаю, еще, блядь, Понимаю. посидел на баре, поперся в итоге, блядь, на север, видишь, блядь. Мало мне все нахуй такой хуй ты. Поэтому, да, зона, она может приколоться, блядь. Ночью тоже, вот представляешь, Ну да, вот тут угорает фабрика, жестко. да? Вроде, ну, не глубоко в зоне, Ну. мутантов особо нет. Так там на нас, блядь, кровососов налетело, блядь. Каких-то зомбаков непонятных, в шлеме в советском. Я таких не видел даже никогда, блядь, за неделю. То есть мгм. эти-то понятно все, вот эти ходят такие, да, ну, как бы, с руками с длинными, это я уже побегал, то есть, ну, около, это я видел, блядь. А тут какие-то, блядь, советские солдаты непонятные, потом куча стаи собак, блядь. Короче же, не знаю, я, блядь, ну, сначала вроде кажется, знаешь, ну, опытный, можно тут побродить, а иногда ночью такая херня происходит, что думаешь, лучше, блядь, нахуй одному вообще никуда не вылезать, блядь. Ну да, слушай, на самом деле. И вот это именно вот зимой, да, такая хуйня стала? А, ты же это... Слушай, вот это... Ты же пришел уже зима, да? Не-не-не, еще не было. Слушай, короче...
Вот эта ситуация до зимы случилась. А, до зимы даже? Да, да, да. До снега. Ну, как сказать, уже, может, первые числа были, но, блядь, снег еще не выпал. Короче, вот так. Ну, опять же, зима близко. Всё Ну, было. вот. Слушайте, а Смотрел как фильм вас такой. кличет-то, если что, так на будущее? Чичи. Чича? Я такая, ну, я такой вот, это, как тебе, песня такая есть. Беспечный ангел. И летящий вдаль. Знаешь такую песню? Ну, что-то знакомое. Это у тебя такое длинное погоняло? Беспечный ангел, летящий вдаль? Ангел я. Ангел? Слушай, что-то знакомое Да. на самом деле. Может, кто про тебя говорил. А я представился уже. То есть ты прям прочитал, блин. Как? Ферзь. Как еще раз? Ферзь. Да. Понял. Ладно, парень, пойду потихонечку, короче. Хватит нас меня на сегодня. Рад был пообщаться. Че ты, все, посидеть. спать? Да, поэтому завтра М. гнома дождусь, блядь, или Давай. кого-нибудь тут с нейтралов скину все. Да надо. Мне тоже. Наверное, к браткам, да на бар все-таки. На баре потусуюсь, бля, если что там на сотку. Ну, я понял. Там, думаю, зависнуть, пока дальше не пойду. Нахер в пизду. Ладно, давай, доброй Давай, ночи. если что, может, на баре и пересечемся, я думаю, зайдете еще что-то. Да.